Слово твое есть светильник мой, да? Свет стези моей. Ну, только что-то светильник не горит. Православных. Погас светильник, Слово Божие. Да. Антидора нету? Честная кровь твоя, молюсь об тебе, помилуй меня, прости мне вся прегрешение мое, вольно и невольно. Еже в слове, же в деле, же в ведении и неведении, сподоби мне суждено причаститься.
пречистый в Твои таинства, в оставлении грехов моих и извечно. Аминь. Вечере Твоя тайна, единственный Божий, причастниками опрями, небо врагом Твоим тайны, поверь мне, лобзанник тебе дам яко Иуда, но то разбойник исповедуй Тебя. Помяни меня, Господи, во царстве Твоем. Да не в суд или в осуждение будет мне причащение пречистое, тогда и новое исцеление души и тела. Аминь. Проходите. Причистое тело, все. Чисто тело и кровь Господа Бога и Спаса нашего Иисуса Христа причащается на работе Никита. Дашь быть и сим и мне во исцеление души же и тела, в отгнание всякого сопротивного, в просвещение очи сердца моего, в мир душевных моих сил, веру непостыдну, в любовь нелицемерну, в исполнение премудрости, в соблюдение заповедей Твоих, в приложение божественной Твоей благодати Твоего царствия присвоения, да во святыне Твоей теми сохраняем, Твою благодать поминаю всегда,
и не к тому себе живу, но тебе, нашему владыцу, владыце благодетелю, и так и всего же сия нишет, а надежде живота вечного, пресносущный достигнут покоя. И где же празднующий глаз непрестанный, бесконечная сладость зрящих твоего лица, доброту неизреченную, ты бы все истинное желание и неизреченные силы любящихся Христе Боже наш, и тебя поет святого во веки, Владыка Христе Боже, Царю веков и Содетелю всех, благодарю тебя всех, я же месть и подал благих, и о причащении пречистых и жутарящих твоих таинств. Молю бы тебя, блажи человека любче, сохрани меня под кровом твоим и все некрылу твоею, и даруй мне чистую совестью даже до последнего моего издыхания, достойно посещать святых твоих во оставлении грехов и жизнь вечную. Ты бы если хлеб животный, источник святыни, податель благих, и тебе славу высылаем с Отцем и Святым Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Давай пищу мне, плоть твою волю, огонь твоя поля и недостойный, для меня полиши мне, родителю мой. Паче же пройди во уды мое, во все составы, в утробу, в сердце, попали терни всех моих прегрешений, душу очисти, освети помышления, составы утверди, с костями вкупе, чувств просвети простую пятерицу, всего мяс пригвозди страху твоему, присно покры, соблюди же, сохрани мя от всякого дела и слова душетленного, очисти я мою, краси мя, удобри в разуме, просвети мя, покажи мне твое селение единого духа, не к тому селению греха, да яко твоему дому, входом причащения, к огням не бежит всяк злодей, всяк остряк. Молитвы тебе приношу, вся святые темнозали бесплотно, святейца твоего, премудрые апостолы, сын же твою нескверную чистую матерь, их же мольбы другу твоей, прими Христе мой, и сыном света соделай твоего служителя, ты бы все освящение едины наши блажи, души светлые, и тебе лепоподобно, яко Богу владыцу славу все высылаем на всякде. Тело твое святое, Господи, сущий Христе Боже наш, да будет мне живот вечный, кровь твоя честная, во оставлении грехов. Будет же мне благодарение все, радость, здравие и сердце.